Приветствую, друзья! И сегодня у нас на тесте Dufour 54. Это флагман, это полностью новая модель, скажем, такой геймченджер. Вы видели, наверное, видео об этой лодке. Лодка действительно очень классно получилась. И сейчас мы оценим, насколько хорошо она ходит, насколько она себя чувствует под ветром. И у нас сегодня такая веселая погодка на лазурке. Это, наверное, я ее притащил из Ля-Рошеля. Надвигается шторм, то есть, я думаю, будет весело. А с вами Саша Горан, вы на канале Интерпарус. Поехали! Что ж, друзья, достаточно легко мы выходим из марины в 1,5 руки, скажем так. То есть шкипер и один помощник. Все благодаря 2 подрулькам. То есть у нас носовая, у нас кормовая подрулька. Мне тяжело показать вот сами маневры, но мы выходим с очень узкого места, ребят. Лодка очень послушная, вот благодаря, опять же, 2 подрулькам, хорошему корпусу, мощному двигателю, но лодка выходит. Пока прогноз не сильно оправдывается здесь, в нашей бухте. Мы Болье-сюр-Мер, это между Монако и Ниццей. Мы видим на горизонте какой-то дождик, тучки. Ну, там должен быть ветер. И давайте продолжим наш тест-драйв. Что ж, у нас 54-й Dufour. И мы на борту имеем полноценный грот, полноценную геную, флет-скрутку, плоскую скрутку. И все лебедки у нас электрические, все лебедки у нас двухскоростные. Что мне еще нравится, так это ультравайд картфлотер от BMG, который здесь просто идеально разместился, и он замещает абсолютно все маленькие мониторчики. То есть он очень информативный, его можно разделить. Ну, он как будто создан для этой консоли, ребята. Что ж, друзья, становимся против ветра. Но ветер пока, конечно, кисленький. Поднимаем наши паруса. У нас здесь офшорные паруса. Они улучшены. Это ламинатные паруса. Они легче, но и в то же время более жесткие и подороже. Эту опцию можно заказать прямо на Dufour. У нас на лодке, на нашей школьной яхте, такие же паруса можете приехать оценить. Работают они просто великолепно. Хочу обратить ваше внимание, что все сейчас маневры делает один шкипер. То есть вот один шкипер у нас занимается маневрами. Все сидят и смотрят, как он работает. Он в одиночку сейчас делает все абсолютно маневры. То есть яхта полностью автоматизирована и очень легко управляется. То есть за счет своей продуманности. Ложимся на курс и сейчас развернем наш генуэзский стаксель.
смотрите, у нас ветер теперь порядка 10 узлов, и лодка идет 6,3 узла. Мы идем в бейдевинг, да, 55 градусов, то есть такой достаточно острый, минимальный крен, такой, скажем, приятный крен, и яхта идет достаточно уверенно. Никаких хлюпаний, бумканий, то есть волна у нас, ну, здесь где-то полметра-метр. Яхта действительно идет очень приятно и очень уверенно. Еще, ребята, хочется отметить, что вот эти рундучки очень хорошо себя показали для шкотов. Да, ими действительно удобно пользоваться. Вот, и шкот, который не нужно сразу сюда заталкиваешь. Хорошая, классная штука. И работает она так же, как ступенька. Она позволяет легко подниматься сюда в проход. У нас все управление заведено вот на эти две лебедки парусами. Вот здесь у нас гикошкот. Да, наш гикошкот заведен. И он у нас с каждой стороны. Это есть вот Drum System, который управляет гротом, мейнсейлом. А вот эта лебедка у нас управляет нашим стакселем, нашей Генуи. Мы имеем вот здесь управление электрическое. Вот двухскоростные лебедки просто песня. Это действительно классно. Кроме этого, вы видите вот такую желтую веревочку еще. Она у нас управляет кареткой погона стаксель-шкота. То есть нам не надо бежать туда, чтобы передвинуть каретку. Нам достаточно управлять отсюда вот этим линием, вот этой желтой веревкой. Смотрите, как хорошо у нас настроены паруса. Они отлично работают. Вот слабый ветер, и это важно. То есть вам не так часто придется пользоваться гинакером. Поэтому, ну, слушайте, лодка действительно хороша, действительно сделана для хода под парусами. В итоге вы можете, ну, активнее поднимать паруса. То есть эта яхта провоцирует вас на путешествие, потому что это все достаточно легко управляется. Ну, как я сказал, одним человеком, но вдвоем будет еще вам легче, если вы начинающий экипаж. Отдельное слово хочу сказать о хардтопе. Хардтоп действительно сделан очень классно. Смотрите, вот заведены сюда German System, то есть гикошкоты. Мы абсолютно легко ими управляем. Мы их внизу не видим. Сама крыша сделана очень толково. Хороший продуманный хардтоп. Во-первых, он сделан очень изящно, и он не портит дизайн всей нашей яхты. А в однокорпусниках, ну, дизайн, изящество, вот такая женственность, это, ну, номер один, то, что должно быть. Во-вторых, на нем есть панели. Не особо мне нравятся панели по эффективности, но они у нас не выступают. Здесь они полностью с крышей слитые. Наверное, это один из, скажем, немногих вариантов пока, где я считаю, что именно вот такие флекси-панели должны присутствовать. То есть они у нас не торчат, не создают какого-то лишнего антуража. Вот здесь они просто незаметны и как часть дизайна. Тоже смотрите, 11 узлов, и лодка до 7 узлов при 50 градусах к ветру уже разгоняется. Вот 7,3, 7,5. То есть яхта показывает действительно очень хорошие результаты, при том, что, ну, ветер не есть самый сильный.
И оцените крен. Крен у нас просто небольшой, то есть не больше 10-12 градусов. Мы идем очень близко к ветру. Смотрите, прям 43 градуса к apparent винду, к нашему вымпельному ветру. Ну, блин, великолепно лодка. И опять же, это при основных парусах, при обычных парусах. Ну, вот так легко достаточно у нас происходит смена галса. И опять же, при более сильном ветре это гораздо быстрее и надежнее происходит, но вот в две руки. Сейчас Николя показывает систему рифления. Мы сейчас уменьшаем площадь грота, да, нашего мейнсейла. На какую? На первую полку. Первая полка рифов. Ну, опять же, он делает все это сам, один вручную. Ну, заняло это где-то порядка 3-4 минут. Опять же, на 54-м однокорпуснике. Для такого ветра, конечно, это не нужно, не необходимо. Вот. Но мы это продемонстрировали клиенту, показали, как это достаточно легко делается. А теперь, друзья, я спустился вниз и, ну вот, хочу послушать, есть ли у нас какие-нибудь скрипы. Конечно, здесь не самые штормовые условия, но, в принципе, лодка идет 6-7 узлов сейчас. Ну и слушаем. Только музычка слышна. Я не заглушаю звук. Здесь такая тишина, блин, просто нереальная. И это впечатляет. Да, ребят, достаточно крепкая и хорошая лодка. Как я говорил, благодаря своему корпусу. А корпус делается по очень хорошей такой технологии. Вы скажете, окей, а почему тогда конкуренты не могут такого сделать? Та же Питни тоже, но... Ну, ребят, у них, скажем, направление больше такое маркетинговое, да, и они рассчитывают на более чартерный рынок, который не требовательный, скажем так, каким-то высоким технологиям. Дюфор же больше ориентируется на частных клиентов, на приватных владельцев, которые осуществляют такие семейные круизы. Соответственно, они более требовательные к шуму, к качеству корпуса, к качеству интерьера. И, соответственно, здесь Дюфор может себе позволить использовать вот такие технологии по изготовлению корпуса, которые, скажем, чуть выше, чем у конкурентов. Или, опять же, более высокие бренды, такие как шведские бренды, используют такие технологии изготовления корпусов. Она наполнена светом сейчас, да. Я не скажу, что яркое солнце, но здесь просто великолепно. Очень светлая мебель, очень много иллюминаторов, меньше влияния на вашу морскую болезнь. Особенно женщины будут себя здесь чувствовать уютно, уверенно. Лодка действительно выглядит очень такой презентабельной в этом плане. И она выглядит, скажем, на уровень чуть дороже, чем, опять же, ее одноклассники.
наш тест-драйв подходит к концу. Так мы не добились сильного ветра, хотя рядом бушует шторм. В Ля-Рошеле просто разнос. Просто разнос. Сейчас 40-50 узлов. Сейчас мы собираем наши паруса, укладываем, то есть мы уже свернули Геную, становимся против ветра и укладываем мейнсейл. Хардтоп нам позволяет работать очень легко с гротом. Да, Николя зашел, в принципе, ходит. И вот такой большой парус достаточно легко укладывается. Что ж, друзья, мы возвращаемся в марину Болье-Сюр-Мер. Здесь отличные места, очень рекомендую эту маринку, она просто супер. Наша лодочка сейчас будет заходить на свое место. Место не совсем удобное для швартовки, но оно удобное для вас, потому что оно на переднем крае. Вы увидите, как легко она заходит сейчас сюда. Мы достаточно активненько так рулимся, даже без подрульки. А благодаря чему? Потому что у Дюфора одно перо руля, ребятки. Это ДНК их. И оно позволяет рулиться очень легко, особенно в маринах. Здесь очень мало места. Вот, очень узкие проходы. И достаточно уверенно лодка их преодолевает. Нам предстоит встать, ребята, вот в эту дырочку. Ну, яхта просто на месте разворачивается. Заходим, ребятки, очень красиво и чисто, по сути.
Вот такой Sea-Trial у нас получился. Конечно, хотелось показать вам страшилки, шторм, но прогнозы, особенно на Средиземке, они не всегда как бы свершаются. Между тем, лодка показала себя отлично, то есть даже при 10-12 узлах ветра она отлично шла, то есть она отлично хватала ветер. И самое важное, что управление было очень стабильное, то есть я получил удовольствие. Это нельзя передать камерой, да, то есть мы катались достаточно долго, и это было классно, когда ты идешь на хорошей яхте, на послушной яхте. И вы знаете, однокорпусники, они хорошие однокорпусники с хорошими мореходными качествами, они дарят удовольствие от управления. Вот, то есть катамараны дарят удовольствие от жизни, а однокорпусники удовольствие от управления. Но опять же, яхта должна быть хорошо сделана, яхта должна быть яхтой именно, а не просто хаусботом. И здесь у Дюфора все получилось. То есть они молодцы. Сейчас, наверное, по сути, вот этой новой серии и нету конкурентов. И конкурентам остается только, по сути, какими-то другими способами захватывать клиентов. Меня удивила ее маневренность в Марине. Мы действительно в очень маленьком месте. Она вот зашла просто в маленькое узкое место. И только один шкипер вообще занимался маневрами. Что ж, пишите свои комменты, друзья мои, подписывайтесь, особенно если вы живете в Европе, это важно для нас. А если вам такая яхта понравилась, такая, либо поменьше, либо катамаран, то не стесняйтесь, звоните мне, пишите, обращайтесь. Я и моя команда Интерпарус готовы вам помочь в этом. А я, Саша Горан, прощаюсь с вами и до встречи в морях.